Здравствуйте, дорогие зрители моего канала, рада приветствовать вас. Меня зовут Виктория. Сегодня наш расклад о будущем. 3 ситуации. Значит, загадывать ничего не нужно, не надо загадывать, просто будем смотреть 3 ситуации, которые произойдут в ближайшем будущем. Значит, для энергообмена, пожалуйста, подписывайтесь на канал, для того, чтобы отыгрался расклад как можно благоприятнее. Да. Комментарии пишите тоже, это с вашей стороны будет такой взнос, да, в будущее, будущие события, счастливые события. Итак, 3 ситуации. Давайте смотреть, давайте смотреть. Загадывать, еще раз говорю, ничего не нужно. Мы просто смотрим 3 ситуации, которые произойдут в будущем. Значит, что касается первой ситуации, она будет связана с получением финансов, возможно, да. Возможно, это будет обучение вождению. Сейчас многие девушки и женщины учатся водить. Вот. Это тоже с этим связано. Это вклад в себя. Будет какая-то ситуация, когда вы будете вкладывать в собственное развитие. Сложится. Так, может быть, кому-то подарят машину. Я не знаю, девчонки, такое тоже может быть. Может быть, вы сами купите себе машину. Вот. А здесь еще, знаете, что может проиграться? Образование. Вклад в собственное инвестирование в себя. Вклад в собственное образование. Вот так вот. Ну, это здорово на самом деле, потому что вкладывать в себя – это всегда самый разумный вклад, это вкладывание в себя, да, в детей. Вот, что по этой карте. Ну да, здесь что-то такое семейное. Возможно, семья решит вам подарить машину, возможно, муж вам подарит машину, возможно, вы все на семейном совете решите, что вам пора садиться за руль и рулить. Значит, что касается тех девушек, которые за рулем уже ездят, у которых есть машины, перемещаются, возможно, путешествие с семьей куда-то на машине. То есть семейно будете рулить куда-то. Ну, приятные такие события, приятный отдых в кругу семьи, в кругу детей, мужей, братьев. Семейная какая-то история произойдет. Вот. Куда-то будете двигаться с семьей. Значит, что касается второй ситуации. Вторая ситуация. Здесь, конечно, ситуация сложная. Сразу скажу, может возникнуть такая ситуация. Это похоже на развод, на расставание, на какие-то семейные дрязги, на какой-то раздел имущества с бывшим супругом. Расставание с человеком, да, что там такое произойдет, консуд, у кого-то даже может быть судебные какие-то разбирательства, бумаги, подписание каких-то договоров, здесь тоже проходит, но это все связано с юридическими аспектами. Сейчас еще посмотрим, давайте, да, сложная ситуация может возникнуть. Будьте внимательны с составлением юридических документов, пожалуйста. Вот, прям все контролируйте. Так, что же там произойдет-то? Что там закончится? Ну да, будет сильно вас триггерить эта история. Вот. Будете переживать по поводу вот этой ситуации с судом. Ну, может быть, кто-то подал какие-то документы в юридические, да, органы, суды какие-то, вот выяснение, ну, здесь может быть с кем это все, с кем это происходит. Да, это все семейное, возможно, это связано с детьми, да, с детьми, с бывшим супругом, да, потому что здесь идут дети какие-то, вот что-то такое совместно нажитое, да, имущество, что-то вот такое вот, да, вот по этой карте. Третья ситуация, с которой можете столкнуться, туз кубков, ого, а это про любовь, а это прям про любовь, про какое-то свидание, про какой-то контакт, про знакомство по интернету, возможно, быстро такое, знаете, молниеносное, понравится мужчина очень вам, мужчина переписывается, и вы, кстати, ему тоже очень нравитесь, вот, он прям увлечен, он даже не ест, не спит, все мечтает с вами встретиться, если вы с ним не встречаетесь, если вы с ним уже встретились, познакомились, то он очень хочет продолжения отношений. Вы ему очень понравились, вы женщина его мечты. Возможно, знаете, еще такое, у кого-то это может быть
если вы замужем, да, и у вас может случиться романтическое знакомство. Вот такое вот история такая, девочки, какой-то мужчина, да, причем он на машине, да, либо он ездит на каком-то даже моцике, каком-то таком интересном. Моцик проходит, машина, движение. К вам рвется, мчится, летит, спешит. Романтическая история, наполненная любовью, страстью, какими-то ночными приключениями по барам, там, по каким-то кафешкам вечером гулять. Вот это вот такое будет, знаете, романтик полный такой, да. Даже куда-то можете вместе поехать. Куда можете вместе? Ну, вместе на машине теоретически, да, ну, к морю, к воде, к реке, просто походить у речки, он вас может пригласить погулять у реки. Но вы ему очень нравитесь, он прям влюблен по уши. Это 100%. Вот такой вот интересный расклад. Ну, тут у нас прям и любовь, я смотрю, и какие-то у кого-то будет, знаете, вот с юридическими вопросами, и у кого-то приобретение в семью, возможно, приобретение даже машины. Ну, квартира здесь вряд ли, ну, такое тоже может быть. И романтическая история, любовь. Вот такой вот расклад. Если отыгрывается, ставьте лайки, пишите комментарии. Подписывайтесь, пожалуйста, на канал для энергообмена. Желаю вам удачи, счастья. С вами была Виктория.